SCMDP объединило в себе три важнейших звена региональных специалистов по планированию, специалистов по управлению запасами и специалистов по планированию на заводе. Ранее первый и последний практически не были связаны между собой. Это приводило к тому, что производство не всегда успевало отреагировать на колебания спроса. При этом каждый из специалистов использовал свой собственный инструмент для анализа. После внедрения системы один человек может выполнять их функции. При этом он самостоятельно принимает решения, что позволяет нам определить причины любых ситуаций, как в каждом конкретном регионе, так и на производстве. Система включила в себя инструменты анализа, инструменты кроссфункционального взаимодействия, например, с молочным отделом, либо транспортным, и плюс расширила их возможности. Ранее управление запасами осуществлялось специалистами из различных регионов. При этом они недостаточно коммуницировали друг с другом, осуществляли поставки исходя из какой-то собственной логики, что могло приводить к длительным дефицитам на одной длительным дефицитам в одном регионе, затоварению других регионов и в целом неравномерному распределению продукции по стране. В случае наличия больших остатков с различными сроками, был высокий риск того, что часть продукции останется на заводе и будет списана. Внедрение SCM dirp позволило нам с гораздо большей точностью прогнозировать остатки по стране, прогнозировать отгрузки на длительный период, осуществлять поставки клиентам с гораздо большей свежестью, при этом не хранить продукцию лишнее время на промежуточных складах и осуществлять максимальное обеспечение с минимальным уровнем.